Если у вас есть Библия, откройте Екклесиаст, 3 глава. Екклесиаст 3:11. Здесь написано: все соделал он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их. Хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца. Но он все соделал прекрасным в свое время. Я проповедую на теме «Он соделает все прекрасным». Бог в твоей жизни и в моей жизни, если мы вручили свою жизнь в Его руки, если Он наш Господь, очень важно, братья, чтобы мы понимали, что Он Бог на самом деле. И если Он Бог, то Его намерение, Его планы на нас не может быть ничего иначе, как прекрасное. Как вы думаете? Вы думаете, это правильно? Это беда людей, которые живут без Бога. Это беда, к сожалению, я вынужден это сказать сейчас, но не чтобы ругать людей. Это просто беда. Это не, это не то, на чем мы должны смеяться. Это просто беда людей, которые не верят в Бога. И это беда те церкви, которые уже умерли. Вы знаете, есть церкви, которые не верят тоже в Бога. Ну, они носят Бога как афиша, вы знаете. Как, обряд какой-то. Я не смеюсь над никем, я не унижаю никого. Но просто я говорю, что это не предмет смеха над ними, это наоборот беда их. Мы должны молиться за такие церкви. Мы должны молиться за таких людей, которые не знают Бога как реальную силу и мощь. Вы слышите? Бог есть самое большое сострадание, которое есть. Он есть сострадательный Бог. Бог есть самая большая любовь, которая есть. Он есть любящий Бог. Бог есть самый милосердный, который есть, который может быть. Он милосердный Бог. И пойми, брат и сестра, я хочу, чтобы вы поняли сегодня, что нет никого, кто более заинтересован в твоем счастье, вашей радости, в том, чтобы ваша жизнь наладилась и упорядочилась. Нет никого, кто более заинтересован, чем Бога, в том, чтобы ты был счастлив. Я даже хочу вам сказать, что Бог намного более заинтересован в том, чтобы помочь вам, в том, чтобы поднимать вас, в том, чтобы ваши проблемы решены, чем вы в этом заинтересованы. Но это беда нашего поколения. Что когда мы начинаем полагаться только на наши силы, когда мы начинаем искать Бога только по своему, когда мы хотим делать вещи только так, как мы хотим, мы забываем о том, что есть мастер-план, мастер-ключ у нашего Отца. Он автор жизни, Он дал нам жизнь, Он хочет вести нас по жизни также. Бог не должен быть посторонний наблюдатель твоей жизни. Братья и сестры, слушайте внимательно. Бог не должен быть посторонний наблюдатель вашей жизни и в моей жизни тоже. Бог должен быть путеводителем. Конкретно. Это Он учит нас наслаждаться. Он учит нас жить. Он учит нас получить мысли в этой жизни. Без него мы лишаемся всякой смысла в жизни. Без него мы начинаем не жить, а блуждаться. Пробуем того, пробуем другого, не получилось, побежаем вперед, опять побежали назад, побежали направо, опять налево, что-то. Это бурлит просто жизнь на одно место. И это не жизнь, это превращается в существование. Слушай, нет жизни без автора жизни. И он знает, если только мы можем возложить нашу жизнь Ему, если мы можем только довериться Ему, если мы можем действительно поверить в Него, так как мы верим в кого-то, или так как мы хотим, чтобы дети наши поверили в нас, если мы можем поверить в нашего Небесного Отца, слушайте,
вы обнаружите, что намного легче жить, чем нам приходится жить. Если мы можем только полагаться на Его Слово, на достоверности и непорочности Его Слова, то, братья и сестры, у нас будет чаще улыбка, чем у нас сейчас оно есть. У нас будет чаще радости, чаще будет покоя и мира, чем мы имеем. В этом местописании, которое мы читали, Библия говорит, все заделал он, то есть Бог, все заделал он прекрасным в свое время. Поэтому я и проповедую на такую тему, что если мы только можем верить Богу и довериться Ему, в нашей и с вами жизни Бог заделает все хорошо. Извините, Дух Святой меня перебивает сейчас. Есть кто-то в зале сейчас, который на грани инфаркта. Инфаркт — это сердце, да? Захвата. Вот, есть кто-то, который на грани инфаркта. И вы это знаете, потому что вы даже сидите, и впечатление, что это сердце разорвается. Кто это? Поднимите вашу руку, я хочу помолиться за вас. У вас тяжелая ситуация с сердцем. Хорошо, положите руку на это сердце, положите руку на тяжело очень. Бог, это инфаркт не будет. Господь, во имя Иисуса, Ты показал, потому что Ты хочешь помочь. Я прошу, чтобы Ты исцелил всех, которые имеют подобные проблемы. Я повелеваю, чтобы это сердце начало функционировать хорошо во имя Иисуса. Восстановление в сердце 100% мое. Именем Иисуса я запрещаю возможности инфаркта или инсульта. Я повелеваю уйти прочь. Будьте здоровы, станьте здоровы еще раз. Пускай ваше здоровье уподобится 25-летнему молодому мужчине. Сегодняшнего дня во имя Иисуса. Аминь. Уже облегчило. Слава Богу. Поэтому я проповедую на теме, что если мы можем только довериться Богу, довериться Ему. Написано, Бог заделал все в свое время. Ведь это только у Него контрольный пакет над этим миром. Да, конечно, и у дьявола тоже. Но когда дьявол делает зло, Бог делает добро, ищущий Его. Кто-то скажет, если Бог есть Бог, почему здесь на земле так плохо? Почему войны? Почему то? Потому что дьявол есть конкретный хозяин эту землю сейчас, этого мира. Потому что после грехопадения мы потеряли в силу на владение, дьявол начал править этим страной. Но кто повернет свое лицо к Богу, получает ответ, и Бог дает ему силу преодолеть даже ту власть, которую дьявол имеет над нами и над силой, и над землей. Вот что есть преимущество жить с покровительством. Не один на один голыми руками идти против сатаны. Никто не может сражать сам себя против зла этого мира. Были очень много попытки это фиксировать в художественных фильмах, когда один человек идет на зло. Один человек сам не способен победить зла. Почему? Потому что зло это не какой-то физическая личность. Да, иногда зло может использовать личности людей. Но в принципе, зло это есть невидимая сила, дух, который мы называем дьявол. Так что никто не может его сражать с ним. Поэтому мы можем сражаться с ним и победить его, когда мы живем под покровительством Отца. Когда ребенок живет и имеет старший брат, который спортсмен, или имеет отца. И когда у него какая-то угроза во дворе, вы знаете, куда он бежит? Он бежит к отцу. Папа, кто-то меня из ровесников обидел. Или к старшему брату. Он бежит, потому что ему спокойнее, потому что у него есть заступник, или как мы говорим.
защитник. То же самое мы должны жить и ходить по этой жизни с нашим покрывателем, с Иисусом, который, между прочим, уже доказал нам, что он заинтересован в нас. Между прочим, отдал свою жизнь, чтобы помочь, и чтобы мы никогда уже не беспокоились. Вы тогда скажете, почему тогда часто не чувствуется, что он вообще рядом? Почему часто он бывает так, что мы даже не, почему только в последний момент он помогает? Слушай, даже если он не помогает в том или ином ситуации, если даже он не помогает, да, все равно верь ему. Все равно доверишь ему. Ты потом обнаружишь, почему ты, может быть, не получил помощь тогда, когда ты отдал. Вы слышите меня? Почему я это говорю? Потому что Бог часто любит делать вещи не по нашему времени. Не по наше время. Не в наше время. Он говорит, написано, что Бог заделает все хорошо. Заделает все хорошо. Как все время. Что-то неубедительно. Свое время. Да, мы часто просим и ищем, и надеемся на какую-то помощь. И часто мы не очень-то получаем тут же. Или тогда, когда мы ожидали. Но почему тогда тебе все равно довериться Богу? Что даже если он этого не делает сейчас, значит, есть разница, отличие между моим временем и его временем. И если у нас достаточно действительно понимания Бога и разумения Бога, то мы также поймем, что, скорее всего, если отличается мое время и его время, то, скорее всего, не я прав, а он прав. Почему? Потому что это он знает завтра. Это он знает те обстоятельства возле меня, вокруг меня, которые я не понимаю, которые я не вижу. Это он видит больше, чем эту проблему, которая давит на меня прямо сейчас. Это именно он видит то, что стоит за спиной, то, что стоит за кулисами. Только он это видит. Нам хочется побыстрее, нам хочется сейчас, нам хочется сказать, Бог, где ты? Но когда когда его время придет, мы с вами убедимся, что он умеет делать все прекрасное. Он способен делать все прекрасное. Если мы будем способны довериться ему, если мы будем способны полагаться полностью на него, если мы будем способны поверить и довериться его любви, если мы будем действительно сделать его нашей опорой, нашей упование. Вы слушаете меня? Скажите соседу, Бог сделает все хорошо, даже прекрасное, если ты можешь дождать его. Когда я пришел к Богу, пример такой, когда я пришел к Богу, до Бога, у меня были девушки и подруги, и это пример такой. И одна из них, вы знаете, что мы планируем, мы так, по-мински, по молодежи, вообще, и по-дурацки, и по-мински, и по... Вы знаете, что мы делали? Это я так продумал, потому что у меня уже в то время наша семья уже потерпела крах очень сильно. У нас мы не были состоятельные люди, мы были когда-то состоятельные. А они богатая семья. И она очень любила меня, я даже не знал почему. Я говорю, что я тоже тебя люблю. Короче, когда мы пришли к Богу, мы планировали. Я сказал, мы планировали, что, потому что ее родители не хотели. Короче. И мы планировали, что мы сделаем так, чтобы она забеременела. И чтобы, когда она забеременеет, тогда они уже ничего не смогут делать. А я знал, что я буду учиться где-то за рубежом. Я не знал где, но я даже не был верующим, но я знал.
Agora, я уеду, а потом соберу тебя. Это был мой план человеческий. Мне было 19 лет, я мечтатель. И когда это не получилось, я очень расстроился. Когда я пришел к Богу, как раз до моего приезда, я пришел к Богу и обнаружил, что я нужен Богу. Вернее, Бог нужен мне. Я думал, потому что когда я пришел в церковь, я думал, что я все знаю, я жил хорошо, все у меня в порядке. Но когда я пришел к Богу, я впервые обнаружил, что все то, что я искал в миру, в девушках, в дискотеках, в клубах ночных, что эту радость, что-то, которое глубоко, которое я искал, которое я не нашел до конца там, я нашел в Боге, в церкви, когда я покаялся. Я просто почувствовал, что какая-то сверхъестественная радость и мир, какая-то неописуемое переживание, но кайфа, короче. И я знал, что то, что Бог, то, что я правильно попал к Богу, то там нету спора. То это 100%. Я не могу уже уйти от Бога. Бог мне нужен. И это, я знал, что Он нужен всем так же. И знаете, что случилось? Когда я пришел к этой девушке, я говорил ей, слушай, такая церковь, я получил такая радость, такой мир. Слушай, тебе понравится, давай пошли. Я с тобой никогда в жизни. И слышишь, что ты... Я расстроился, я уже умолял, все дело. Он говорит, нет, мои родители не разрешают мне идти в эту церковь. Я говорю, что со мной? Я молился, и Бог стал глухим вдруг. Бог решил именно на эту молитву не ответить. И я так расстроился. Но я говорю, что все равно мне нужно быть с Богом, потому что я уже успел видеть Его, Его величие. Я уже успел видеть, что Он прекрасный. Он уже успел делать что-то в моей жизни. Внутреннюю радость и мир, удовлетворение. Я знал, что от Бога отойти, просто я не имею права и не отойду. И я просто... Но вы знаете, я приложил все усилия, чтобы девушку эту затащил в церковь. Никак. Я даже уехал с страны, я писал письмо. А она не ответила. Будь мой. Я посылал все друзей. Я говорю, Бог мне не отвечает. Бог. Я расстроился. Но слушайте, теперь, не сейчас, но еще несколько лет назад уже, я теперь только и молюсь и благодарю Бога, что это не произошло. Но представляете, я только сейчас благодарю, но вы не представляете, насколько я благодарю Богу, что это не произошло. Я готов целовать землю, чтобы просто поблагодарить Его, что этого не произошло. Знаете, много таких случаев. Допустим, когда я приехал в Советский Союз первый раз, я имел возможность учиться в Америке, Колумбийский государственный университет. И вроде бы я имел хороший диплом, и мне приложили там. Но почему-то мы молились с пастором, и нам показали, что надо ехать в Советский Союз. И я думал, Советский Союз это такая же сверхдержава, как США. Потому что мы слышим постоянно по радио, по телевизору, сверхдержавы, Иерусалим, это США и Советский Союз. И мы думали, что сверхдержава это и экономически, и политически, и военный. Не просто военный, мы думаем, что... И потому что я знаю много людей, которые учились в Америке, наши родственники учились там, и старшие родственники учились в Англии. И я думал, что если я поставил Англию вообще третье место, я говорю, потому что если это Америка,
Я поставил Америку, Советский Союз. Если она своих держав, значит экономика лучше, чем и в Англии, в Европе. Но когда я приехал сюда, знаете, у меня не было долгого терпения тогда. Я был верующим уже, но долгого терпения не было. Я на следующий день пошел в наше, это самое, чтобы я протестом пошел. Вышлите меня обратно. Обязательно. Я не останусь здесь ни на неделю. Ну, я сделал скандал. Я пошел в Министерство образования в Советский Союз тогда, в Москве. Я говорю, ну, они сказали, ты уже подписал контракт на 6 лет. Я говорю, вы что? Ну все. Вы знаете, 3 дня нам надо было жить в гостинице, 3 дня в Москве, а потом они распределяют какой-то город. Они меня распределили в Минск, а я сказал, что я никуда не еду. Я остался там в гостинице. Я был верующим. Я говорю, только домой. Ну, слушай, что угодно, только домой. И я там остался 2 недели. Все уезжают, я остался там, не? Еду домой. Потому что у меня было еще одно возможно учиться дома. Хорошо, если даже Америка не получится, пускай дома. Но только не здесь. Я был очень разочарован. Особенно, когда воскресенье пришло. Потому что в воскресенье я привык, что все идут в церковь. Дома, как я вырос. Всю свою жизнь. Я первый раз попал в ситуацию, когда в воскресенье вообще нету церкви, куда идти. Люди гуляют с собакой по улице. И ходят по магазину. И говорят, боже мой. Ну, какую-то планету неведанный попал. Короче, когда я там однажды сделал скандал, там это Министерство этого образования, просвещения, вы знаете, они меня взяли и сказали вообще, ты не едешь, ты не хочешь ехать, мы вообще тебя запросим. Вы знаете, куда они изменили направление? Вы знаете, что они там писали? Душанбе. Потом... Я говорю, в Африку, вы мне Душанбе еще куда-то. А я не знал, что такое Душанбе. Я говорю, вообще, ни Минск, ни Москва, ни Душанбе, ничего. Просто дайте мне обратный билет. Там у меня был старший брат в Москве. Он так убеждал, он так... А потом, короче, когда я уже дрался, так не получается ничего. Бог мне говорит, ты хочешь мне довериться? Хочешь довериться мне или нет? Хочешь довериться мне или нет? Говорит, Господь, но почему ты послал меня сюда? Такая ошибка, Но потом где-то внутри я почувствовал, что Бог все-таки не убеждает в том, что это Его воля для меня быть здесь. Хорошо. Я потом согласился, поехал учиться в Минск. И первое собрание, я попал на собрание подпольной церкви. Там не было церкви, ничего, но были эти пятидесятники, баптисты подпольно собрались. Это 12 лет тому назад. Когда я спрашивал в университете, где я учился, где церковь, они мне на православную показывали. Они говорят, нет. Я говорю, есть настоящие, которые читают Библию и говорят аллилуйя. Они говорят, нет, таких у нас нет. Я говорю, есть какие-то протестанты или что? Нет у нас. Они говорят, что они все уже умерли. То есть только старики, бабушки, дедушки, которые скоро умрут, верят в Бога. А потом и с черным платком. Я пошел в православный, видишь, что действительно 3-4 бабушки такие гнутые сидят. Они говорят, только такие верующие у нас бывают. Нету нормальные люди современного не бывают. Я говорю, боже мой. Но я говорю, если я не знаю ничего, если я вообще последний дурак, я уже убедился, я уже успел. Слушайте, я не вырос здесь, я уже успел видеть Бога. Они мне говорят, что и Бога нет, а я с ним разговариваю. Вот, на языка. Насколько люди уже вообще далекие. Короче, сегодня я наоборот благодарю Бога.
что он меня оставил судейский союз, в союзе. Наоборот, меня сейчас хотят выгнать, а я не хочу уехать. Но попробуй это делать 10 лет, а вот это, или 12 лет, а вот это. Ой-ой-ой, конечно. Я был бы самый счастливый человек. Но потому что мое понимание, сравнение с Божьим пониманием, слишком элементарное, слишком примитивное. Слушайте, то же самое в твоей ситуации. Может быть, ты думаешь, ну как это так? Может быть, что Бог не помогает, Бог ничего не делает, но Он ничего не видит. О, Боже мой. Сделай только одно. Доверься Ему и держись за Него. Просто скажи Ему, буду держаться все равно, буду верить. Сделай что хочешь, но и буду верить Тебе. Пускай даже я погибаю, но я лучше умру, чем не верить. Ты все сделай хорошо в свое время, все равно. Слушайте, мы служим Богу, который за нас, Он не против нас. Он работает за кулисами в твою пользу. Он за кулисами работает в твою пользу. Кто-то мне сказал, почему мой сын попал в тюрьму? Есть кто-нибудь, кто здесь сидел в тюрьму? А я видел те, которые сидели и вышли. Потом сказали, благодаря тому, что я попал туда, Бог мог достучиться до меня. Есть ли здесь кто-нибудь, что раньше кололся или пил? А вот этот Андрей, он на героин сидел. Он мне однажды говорил, я его взял с собой, чтобы рассказать кому-то о том, как Бог его освободил. А там он вообще говорил целыми днями о том, что я лично благодарен Богу, что я кололся. Потому что если бы я не сидел на героине, Бог бы никогда не достучился до меня. Ты сказал? И многие бы так сказали. Но представляете, как они мучились во время этой болезни? Как они, это самое, но, может быть, даже сестра скажет. Вы тоже скажете то же самое? Болела, да. И за страдание, потому что через этого она пришла к живому Богу. Мы не знаем пути Господни. Пути Господни неисповедимы. Но, брат и сестра, я не знаю, через чего ты проходишь сейчас. Я знаю, что очень тяжело это понять. Очень тяжело это понять, что как это ситуация, через которую я сейчас прохожу, как это эти жуткие, ужасные ситуации, как это она может пользу какую-то принести. Ну, как это она может пользу какую-то принести? Но слушай, Бог за тебя, Он не против тебя. Он работает в пользу тебя. Единственная просьба, ну, слушай, доверься Ему. И держись за Него, люби Его, обними Его, живи с Ним. И, братья, мы не пожалеем о том, что мы познали Его когда-то. Аминь. Давайте откроем Иаков, 4 глава. Иаков, 4 глава, 14-15 стихи. Привет. 14-15 стихи Иаков. Давайте послушаем, что Бог говорит здесь. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Братья и сестры, мы, конечно, знаем Бога, что Он вечный Бог, всемогущий Бог. Братья, слушайте сюда. Чем сравнивает Библия нашу жизнь в сравнении с Богом? Бог говорит здесь, что наша жизнь с вами, она как пар, являющийся на малое время и тут же исчезающийся. Пар, когда ты готовишь на кухне, знаешь, что это пар. Кухне. Это настолько малое, насколько несравненно с Богом. Чем-то. Никто из нас не уделяет внимание пару. Но Бог на меня и на тебе уделяет внимание.
и даже тратить время. Насколько наша жизнь коротка, насколько она не способна, насколько мы, вернее, вы слушаете меня, да? Настолько мы не способны менять ничего в свою жизнь и свои обстоятельства, как пар. Насколько беспомощны мы с вами. Насколько мы ничтожны перед Богом. И слушайте, и все равно есть некоторые люди, которые при этом все еще хотят брать ответственность, править собой и править свою жизнь. Ну как глупо. Ну как глупо. Как примитивно. Твоя жизнь как пар всего лишь навсего. И ты еще ты диктируешь что-то. Еще пытаешься Бога что-то доказать. Братья, Бог знает лучше. Нам нужно вообще не то, что поклоняться Ему, нам нужно падать в лицо перед Ним. Ну, умоляться, слезаться, даже валяться на пол, чтобы просто заслужить Его милость. Но Он даже это крайность не требует. Он просто требует доверия. Он просто требует того, чтобы мы доверили Ему свою жизнь и ходили с Ним. Он даже не требует какие-то супер, чтобы мы угождали Его своими действиями какими-то. Просто считай слово и доверь, верь то, что Он говорит, что Он прав, что Он знает. Что такое наша жизнь? Сравнение с Богом, это как пар, являющийся на одно время и исчезающий тут же. 15 стих. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем то или другое. Видите, человек, который знает Бога, и знает, насколько его жизнь непредсказуемая, и знает, насколько жизнь это не в его руках, должен всегда, полагаясь на Бога, сказать, если Богу угодно. По воле Божьей я сделаю то. Если Богу угодно, благодатью Божьей, Божьим милосердием, я сделаю то. Братья и сестры, особенно я хочу сейчас обратиться к тем из вас, которые не очень молодые. 30 лет, 40, 50, 60. Мы уже имели какой-то опыт в жизни с вами. Мы уже имеем какой-то опыт в жизни. Вспомни, пожалуйста, сколько раз вы полагались на себя. Насколько вы пытались самим править и руководить собой и своей жизнью. И вспомните также, к чему это привело. Это привело к тому, что мы имеем сейчас. Слушайте, слушайте. Это самое, извините за такое слово, я не хорошо знаю русский язык, но вы можете мне подсказать лучшее слово. Я знаю, что это не самое удачное слово, но это то, что я могу сейчас придумать. Вы знаете, это самое бессмысленное, дурацкое дело пытаться править свою жизнь без Бога. Вместо дурацкое, какое слово можно использовать? Глупое? Это литературное? Да. Дурацкое самое лучшее, да? Я думаю, может быть, не совсем удачно. Но не важно. Это самое глупое дело. Пытаться, это самое безумное, бессмысленное. Это самое безблагодарное дело. Пытаться решать свою судьбу самим. Есть люди, если честно, я молюсь за всех людей, которые приходят ко мне. И Бог тоже милует всех. Допустим, кто-то пришел ко мне и говорит, почему Бог не отвечает на мою молитву? Я уже хожу в церковь полгода. Я говорю, какая моя молитва? Почему мой муж не пришел к Богу? Он пьет, бьет, издевается. Я говорю, это второй муж или что-то, не важно, второй, первый. Я говорю, молитесь, просто доверьтесь Господу. Я уже молюсь сколько. Написано, что придет Богу, спасется ты, весь. Она начала так высказывать. А я смотрю на нее. Она начала так высказывать, как будто это Бог виноват.
Я говорю, вообще, слушай, кто тебя видел замуж за этого алкоголика? Что? Слушай, что? Бог или что ли? Я говорю, что кто вам, вы по воле Божьей вышли замуж? Я спросил, потому что мы молимся, мы выходим здесь, женимся по воле Божьей, мы молимся, Господь, кого ты имеешь для меня, приведи мне этого человека. И поэтому мы женимся, он говорит, кто тебе? Он говорит, нет, он же не был алкоголиком, он был нормальным человеком вроде бы. Слушай, в том-то и дело. В том-то и дело. Что мы делаем свои выборы. А потом, когда время приходит, за каждый твой выбор в жизни, тебе приходится дать отсчет и оплачиваться. За каждый, сам. Когда время оплаты уже приходит, мы начинаем обижаться и на Бога, и плевать на Него, и делать что угодно, как будто это Он натолкнул нас на это. Мы же без Него приняли решение. Слава Богу, что Он нас не отсылает. Говорит, что ты же сам принял решение. Но тогда реши теперь. Но наоборот, Бог так не делает. Наоборот, Бог еще и принимает нас. Сострадает нас. И утешает нас. Разве это не чудесно? Если честно говорить, 90% всех проблем, которые мы с вами сейчас имеем в своей жизни, это последствия того, что мы когда-то сами по своей глупости когда-то делали. Это последствия того. Но все равно Бог помогает. Но все равно Бог помогает. Но все равно Бог приходит нам на помощь. Он не бросает нас. Но почему тогда же, слушай, что тогда стоит нам обожать этого Бога, поклоняться Ему, держаться за Него, руками, зубами, ногами, с чем угодно. Но Он самый дорогой, что у нас есть. Он не отсылает нас. Он не осуждает даже. Он просит покаяния и доверия. О, слава Тебе, Иисус, что Ты у нас есть. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Господь соделает все хорошо в свое время. Братья, почему бы тебе не поверить в это простое слово? Что Он может сделать все хорошо в свое время. Но почему бы нам с вами, братья, не положить нашу голову Ему на плечи и сказать, я доверяю Тебе во всем, слушай. Слушай, слушай, 100%. Если ты хочешь больше, я дам тебе, Иисус. Ты уже доказал свою любовь ко мне. Ты уже доказал свою озабоченность ко мне. Ты уже был слишком благ ко мне. Братья, даже если вещи не получаются так, как я и ты хотим, прошу вас, чтобы никогда с вашей и моих уст не лились обвинения о Богу или ропота на Его адрес. Это самое неблагодарное, что мы можем делать. Это самое, я не знаю, это самое просто неблагодарное, это самое обидное. Хотя Он любит, хотя Он не обидится. Но это просто потому, Он просто говорит, и думает, что это потому, что мы не можем видеть то, что Он уже заделает. А что Он уже заделает, в конце концов, написано, Он уже заделает все прекрасным в твоей и моей жизни. Если ты только можешь дождаться Его, если ты только можешь действительно поверить в Него, Он заделает все прекрасное. Конечно, я не говорю, что сложи руку, не работай, не трудись, ничего, только молись и ждай, чтобы Он заделал все хорошо. Это самое. Это тоже не соответствует Библии, между прочим. Довериться Ему значит довериться Его Слову, полагаться на то, что Он говорит, принять Его Слово и делать все беспрекословенно.
и видеть, как Он делает нашу жизнь прекрасно. Братья и сестры, у меня откровенный такой вопрос есть к вам. Я не знаю, сколько вы ходите с Богом. Я не знаю, сколько вы ходите в церковь. Но если честно говорить, после того, как вы сознательно пришли к Богу, есть ли кто-нибудь из вас, кто может сказать, что Бог улучшил его жизнь каким-то образом? Я не знаю, насколько, на 1%, на 2%, на 3%. Есть ли такие? Что Бог сделал, Он сделал что-то прекрасное. Он улучшит твою жизнь, если честно. Ты как ты пришел к Богу? Может быть, Он дал тебе мир. Может быть, Он дал тебе покой. Может быть, Он дал тебе радость какую-то. Может быть, Он просто исцелил тебя. Yes, давайте мы помешаем наши руки. Видите, сколько рук? Видите, сколько рук? Спасибо. Спасибо. Слава тебе, Господь. И я хочу, чтобы вы просто знали, что Бог еще не закончил его работу над вами. Это всего лишь начало того прекрасного, то, что Он планировал и запланировал твою жизнь. Слушай, его план заключается в том, чтобы каждый день с Иисусом твоя жизнь была прекраснее, чем вчерашнего дня. Если ты будешь довериться Ему побольше, искать Его лицо поближе, молиться Ему поприлежнее, послушаться Ему побольше, нету пределей и не будет предела того прекрасного, что Бог начинает делать для тебя. Он поднимет тебя выше твоей мечты. Он укрепит тебя. Он сделает не только тебя прекрасным, и твою жизнь, Он начнет работать над твоей семьей. Он их тоже поднимет. Слушайте, Бог есть Бог, который делает все прекрасно в свое время. Римлянам 8:28. Вы это знаете хорошо? Но я думал просто посмотреть еще раз с вами. Римлянам 8:28. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Есть один наркоман здесь сейчас, Бог мне показывает. Человек, кто принимает наркотики. Это слово сможет сбиваться в вашей жизни также. Что это наркотики станет то, за что вы будете благодарить Господа. Что через это вы познакомились с источником жизни. Если здесь есть этот наркоман, который колется, Бог только что мне показал, я вижу вас. В конце служения я позову людей на сцену, подойди тоже. Потом будешь благодарен Богу за то, что вы когда-то кололись. И через это Бог открылся вам. Ну, это потрясающий Бог. Ну, не знаю, удивительный Господь. Ну, слушай, Он есть, я не знаю, Он есть не только смысл жизни нашей. Он есть поддержка наша. Он есть укрепление наше. Он есть крепость наша. Он есть опора нашей жизни. Он не только наш Бог и Спаситель. Он есть наша любовь. Он есть источник нашего восхищения. Каждый день, день ото дня. О, Год. Какая привилегия. Теперь я понимаю это. Фарадей или Симпсон, который профессор медицины, который делал откровение по медицине, по области гинекологии. Когда этот молодой человек подошел к нему и сказал, вы делали столько много откровений, вы дали столько много человечеству. А он говорил,
Слушай, комплименты эти не мне. Самое мое, самые мои большие откровения, это заключается не в медицине. Самое большое откровение, это то, что я осознал себя грешником, и я приобрел Иисуса Христа моим Господом и Спасителем. Это действительно, слушайте, это счастье такое. И ничего, и ничто не сравнится с этим жемчужиным, с этим приобретением, который преподал нам Бог. Слушай, он просто взял и преподал. Он просто взял и дарил, но это все. Мы же, в принципе, не лучше, чем эти других людей, которые ходят на улице, еще мучаются в своих ситуациях, в своей боли, в своих невериях, в своих болезнях. Мы же ничем не лучше их. Но подумай о том, что именно тебя Бог нашел. Ну разве это не здорово? Ну разве это... Слава тебе, Господь. Слава тебе, Иисус. О, слушай. И пришел тебе сказать сегодня, что это еще не все, что Бог собирается делать. Его слово говорит нам, Екклесиаст 3:11, что Он заделает все хорошо. Притом мы знаем, что все содействует ко благу. Братья и сестры, подумай о том, что эти неприятности, которые у тебя есть сейчас, хотя они посланы не Богом, не Бог посылает рак на людей, не Бог устраивает катастрофу людям, хотя они были посланы не Богом, но прелесть Божья заключается в том, что Он способен превратить то злое, то ужасное, что дьявол делает в нашей жизни, благо. Ну, в этом же и прелесть Божья. В этом же и то благодать, что мы живем с Ним и в Нем. Пойми, не важно, насколько ужасно это, что дьявол делает пока в твоей жизни. Слушай, не важно, насколько отвратительно, что он делает. Не важно, насколько он называется над твоей семьей. Я только прошу тебя во имя Иисуса. Ну, доверься Богу всем сердцем. Докажи ему твою любовь. Дай ему знать, что море или на суше, что ты все равно веришь в том, что он делает что-то лучше. И я вам скажу, братья, что он способен делать то, что он сказал. Превратить во благо все, что дьявол имеет на зло. Все, что дьявол хотел использовать, чтобы уничтожить нас, поражать нас, делать нас ничтожными. Если мы можем держаться за нашим Творцом, о, Махасия, о, Сокутубуро, Он это сделал для меня. Он это сделал для многих из нас. Все злое, все отвратительное, которое с нами происходит. Если мы поверим и держимся за Него, Он силен соделает это все к благу. Он говорит, все содействует. Все содействует. Заметьте себя, что все содействует к благу не всем подряд, а только тем, которые верят в Него, призваны им и призваны по Его изволению и любят Его. Братья и сестры, не попытайся искупиться от Бога, у Бога или как-то использовать Бога. Люби Бога. Хорошо? Просто люби Бога. И иди по Его изволению. И Он силен, Он докажет тебе это. Что все, что дьявол пытается делать против тебя, что Он все равно силен превратить это к лучшему. Он все равно силен превратить это к лучшему. Он все равно силен. Он все равно силен. Братья, и я не хочу, чтобы вы забили эти два стиха,
всю свою жизнь. Пускай они будут ваши спутники жизни, стихи, которые вы всегда наизусть должны знать. То, что все содействует ко благу. Утешайте себя этим. И станьте на это. Даже когда дьявол делает самый ужасный грех, самый ужасный преступление против вас, станьте на этом, что Господь, я знал, что все равно ты способен. И ты сделай так, чтобы все содействовало ко благу. Я не знаю, если вы смотрели телевизор на днях, 3-4 месяца тому назад, но передали, что президент Клинтон объявил о том, чтобы о запрете свободу ношения оружия в Америке. Вы слышали такую новость? Это было после того, как один парень в школе вошел и расстрелил 3 девушек, да? Школьниц. И вы знаете, что случилось? Это самый потрясающий, это город Падука, по-моему. И это самый потрясающий, что я только что получил журнал, «Харизма» называется, и читал историю свидетельства родителей. Представляете, девушке 14, 16, 17 лет им было. Разные родители. Но вы знаете, самое ужасное? В том, что они все были христианками, верующие, кого он расстрелял. Они были верующие. Они учили в этой школе. И поймите, что случилось. Это то, что больше меня поразило. И то, что я думал, что является примером для нас. Родители все 3 девушек без исключения говорили так. Бог дал нам наших детей. Примерно так. Бог дал нам эти дочери. Жалко, что планы их и наши, относительно их, как мы думали, не сработали, как они думали. Как мы думали. Но мы знаем, что они пошли к Богу. Кто его знает? Если бы они остались бы живы, может быть, дьявол бы совратил их. Может быть, они бы отошли от Бога, пошли бы в ад потом. Но сейчас, слава Богу, что мы встретимся, они пошли на небо. Это с одной стороны. С другой стороны, сказали, что эти 3 девушки, допустим, мама говорит, моя дочка, самое главное для нее всегда было привлечение людей к Богу. Она всегда свидетельствует школьникам, чтобы люди пришли к Богу. И они все приводили несколько людей к Богу за свою жизнь, молодые жизни. И для них это самое главное. И родители говорили, мы благодарны Богу, что даже при смерти, потому что вы знаете, что случилось после того, как они их убили, потому что они христиане. Бог так развернул все. Я думал лично, что люди бы осуждали Бога. Что где Бог тогда, если именно верующие их убили? Где Бог? Что люди будут разочароваться или ожесточаться против Бога? А наоборот случилось. После их убийства, весь школа пришла к Богу почти. Почти вся школа. Все люди начали молиться в школе. И, пробуждение началось в этой школе. И люди принимали Иисуса Христа. И не только в школе, по всей Америке. Когда они слышали рассказ их родителей, что эти люди, эти дочки верующие, они служили Богу, и самое большое, что они желали, чтобы люди пришли к Богу. И люди просто начали прийти к Богу, чтобы исполнить их желание. И эти родители сказали, мы благодарны Богу, что даже через эту смерть они могли привести людей к Богу, больше людей к Богу. Вместо того, чтобы они устроили с этого трагедию себя и плачущие, они воздали Богу хвалу. То есть, дьявол думал, что он убьет 3 людей, девушек, потому что они свидетельствовали, что все закончится. А наоборот, как раз, когда он убил их, все только что началось. Покаяние массовое людей. И о них, и закон в стране изменился.
I даже этот закон назван по их имена. Что, да, называется акт, Дебора, Шелли и так далее. По их имена, их, может быть, никто бы никогда не слышал по всей Америке, тем более по всему миру. Сейчас они говорят по всему миру, даже после смерти. Но зато они пошли домой. А до этого, летом, одна из девушек только что писала, после собрания однажды, она писала в своем дневнике, что Господь, ты так прекрасен для меня. Я собрала все свои вещи, я привела свой дом, порядок, и я жду тебя в любой момент. Когда ты придешь, чтобы собрать меня, я готова. Как будто знала? Дух Святой. Но что я имею в виду? Всякое злое, что дьявол делает против тебя, если ты можешь довериться Богу, Бог имеет способ и пути, как сделать это хорошо, как это превратить ко благу. Если ты любишь Бога и служишь Ему. Вы поняли меня? Вы поняли меня, нет? Бог делает все хорошо в свое время. Если честно, я думал проповедовать эту проповедь по-другому. Но я просто думал, это Бог это просто ободрит нас сегодня таким образом. И давайте просто склоним нашу голову и поговорим с Богом. Давайте скажем Ему: Господь, я верю, что Ты сделаешь все хорошо в свое время. Ты можешь это делать. Ты можешь все превратить в благо, пользу. Давайте отдаемся Ему полностью. И скажем: Господь, я отдаюсь Тебе, Господь. Начинаюсь Тебя, Господь. Я хочу только ближе к Тебе подойти. Ближе подойти к Тебе, Господь. Осознать Тебя больше, Господь. Я хочу просто, чтобы Ты чудный Спаситель, благодарите Его, братья, сестры. Обожайте Его за то, кто Он есть для нас. За то, что Он есть такой чудный Спаситель. Такой прекрасный Господь. И отдадите все события своей жизни Ему на руки. Давайте подчинимся Ему. Отдаемся все Ему. Пускай Его слава наполняет этот дом. Пускай Его слава наполняет вашу жизнь. Пускай Его слава наполняет ваш дом, вашу работу. Не обвини Бога Божия. Попроси у Бога прощения за... Если ты роптал в прошлом, если ты обвинял Его, если ты осуждал Бога за свою судьбу, попроси у Бога прощения. И скажи Ему, ты наоборот будешь довериться Ему. Награди Его за то, что Он есть в твоей жизни. И что каким-то образом Он помогает и облегчает тебе жизнь. Отдай Ему все ситуации сложные, все обстоятельства, которые у тебя сейчас. И скажи Ему: Господь, я уверен, что Ты это сделаешь к лучшему. Ты сделаешь это ко благу. Все злое, что дьявол делает в моей жизни против меня, Боже, прошу Тебя, преврати в благо. Преврати в благо. Преврати в благо, Боже. Преврати в благо, Господи. Сделай все хорошо. Брат и сестра, старайтесь подчиняться Его времени. Он говорит, Он сделает все хорошо именно в свое время. Скажи Ему: Боже, я подчиняюсь своему времени. Я хочу только любить Тебя, слушаться Тебе и довериться Тебе. И я буду ждать Твое время. Не мое время. Не так, как я хочу, но я хочу ждать Твое время. Твое время, Боже. Твое время и Твое прекрасное.
Давайте станем, будем петь эту песню вместе с ним. Пускай в этой песне твое желание, твое сердце выражается Богу. Наполнись Его миром. Приблизь Боже к Иисусу. Приблизь Боже к Его любви. Открой побольше твое сердце к Его. Воспринимай Иисуса поближе, посерьезнее. Действительно, выразите Ему свою любовь. Любовь к Иисусу. Просто скажи Ему, насколько ты любишь Его на самом деле. Насколько Он прекрасен. О, Иисус. Иисус, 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 Иисус.